40 тижнів з Хагіс. Відеогід вагіт з вагітності. Тиждень. Тридцятий. Рухатися стає дедалі важче, і вже зовсім нелегко виконувати якісь фізичні вправи. Сьогодні ми покажемо вам масажні рухи, що посприяють зменшенню вашого болю під час переймів. Ваш малюк впевнено набирає вагу. Його шкіра стає менш зморшкуватою, Він добре чує і реагує на все, що відбувається довкола. Поєднання ваших фізіологічних симптомів та гормонального дисбалансу може викликати різкі перепади настрою. Ви наближаєтеся до дня пологіо і почуваєтеся втомленою, як ніколи. Ваш майбутній малюк набрав ваги і помітно зріс, а у вас через це змінився центр тяжіння вашого тіла. Для покращення самопочуття вам можуть бути рекомендовані спеціальні заняття однак будьте уважними до фізичних навантажень треба підходити дуже обережно. Окрім рекомендацій загальних рекомендацій акушера гінеколога, орієнтуватися потрібно ще на самопочуття. Якщо не зважаючи на те, що у вас спокійний термін вагітності, якщо лікар е, дозволив заняття і ці, ці заняття з невеликим навантаженням, але після них ви відчуваєте різку втому запаморочення, біль у животі, якісь нетипове е, нетипове самопочуття, то такі таке навантаження для вас є занадто великим і його треба припинити, тож постійно прислухайтеся до себе та радьтеся з інструктором. Начнем мы с массажных упражнений. Массаж может быть направлен на расслабление, может быть направлен на отвлечение внимания. И начнем мы с массажа, который будет направлен на отвлечение внимания. Первое. Массажные точки вот здесь вот у нас на бедрах. Ищите. Есть такая болевая точечка. В момент схватки, на пике схватки мы массируем либо вот так, либо вот так: вот эту точку, регулируя надавливание, да, то есть, ты сама говоришь там сильнее и слабее. Расслабляющий массаж, направленный на расслабление мышц, которые у нас будут о, напрягаться, которые находятся вокруг матки. Сама по себе матка напрягается, она провоцирует напряжение тех мышц, которые вокруг нее. Это дополнительное напряжение, совершенно не участвующее в родах, но оно дает дополнительные болевые ощущения и дополнительное напряжение. Ваша задача его снять. Да? Как вы можете это делать? Если вы чувствуете, что излишнее напряжение у нас в области живота, вы разглаживаете мышцы в зависимости от того, где у вас больше локализируется напряжение, да, иногда более чувствительной частью становится спина. Да, то есть ну, матка у нас вот здесь. И мышцы спины могут реагировать даже сильнее, чем мышцы живота. Если такая ситуация возникла, то вам нужно будет вот эту часть расслаблять и работать с этими мышцами. Здесь мы их растираем может помогать папа, можно делать само себе, как комфортнее, как удобнее. В первом периоде родов хорошо использовать расслабляющий массаж, общий расслабляющий массаж. Можно его делать на все тело, можно делать на части. Общие рекомендации этого массажа такие. Массаж должен быть однонаправленным. То есть вы начали, папа начал вести мышцу, да, и он ее ведет дальше. Желательно, чтобы он был последовательным. Например, вы начинаете массировать с макушки головы, постепенно массируете лицо, шею, плечи, пошли вниз. Либо со ступней ног постепенно-постепенно да, пошли, поднимаемся наверх. В ситуации, когда нам нужно поднять тонус, ну, слабость, вялость возникла, тогда мы все массажные движения делаем по направлению снизу вверх. То же самое мы делаем, если у нас упало давление. Если давление, наоборот, повышенное, либо есть какая-то активность повышенная, и нужно ее успокоить, да? тогда мы все массажные упражнения делаем по направлению сверху вниз. У следующей серии «40 тижнів с Хагис». Аквафитнес. Лікар может рекомендовать вам управы у воде, в чем их не користь, а также инструктаж техники безпеки у басейні. Видеогид с 40 тижнів с Хагис. Кіра новонародженого малюка найніжніша в світі, і щоб вона залишалась здоровою, а ваш малюк зростав щасливим. Хагіс створив м'які наче пухова хмаринка внутрішній шар підгузника Тач» – дотик ніжності. Хагіс, м'який, наче пухова хмаринка.